закончилось? Да у нас сегодня половина города! Как ты говорил своему товарищу, у нас вчера в театре была целая половина города. А где был ты? Ни на что он не отвечает. А я живу в другой половине. Итак, сегодня вам предстоит увидеть магистра черной магии, месье Воланда. Но мы-то с вами знаем, что никакой магии не существует. Ну? И что это всего лишь фокусы. Ну, мы это с вами и узнаем. Фокусы это или не фокусы. А теперь поприветствуем господина Воланда! Как вы считаете, московское народонаселение сильно изменилось? Так точно, месье. Да, московское народонаселение сильно изменилось внешне. Ну а про костюмы? Про костюмы и говорить нечего. Появились как их? Эти трамваи, автомобили И автобусы. и автобусы. Мррр. Неинтересно! Мессир, ну чего кота за хвост тянуть? Может, уже начнем? Может, начнем с чего-нибудь простенького? Довольно! Мессир, ну публика совсем уже заскучала. Может, покажем что-нибудь посерьезнее? Готовьтесь к балу! Ну посмотрите, ну люди как люди, но ведь любят деньги. Но ведь человечество всегда любило деньги, из чего бы они ни были, из бронзы, кожи, золота или бумаги. Легкомысленны, и милосердие иногда бьется в их сердца. Обыкновенные люди, в общем-то. Только их испортил квартирный вопрос. Ну а мы повеселимся. Бал. Бал. Раз в год мессир устраивает один бал. Его называют весенним балом или балом 100 королей. Народу тьма тьмущая. Как известно, мессир холост. А на балу должна быть королева. А без королевы По традиции королеву бала должны звать Марго. Марго! да, она должна быть местной уроженкой. А как известно, путешествуем мы По Москве! Среди вас есть Маргарита! Может, вы Маргарита? Маргарита. Среди вас может есть. Может, вы Маргарита? Ой, где же Маргарита? Хотите верьте, хотите нет. Мы нашли 121 Маргариту в Москве. И ни одна не подходит. Но вот однажды, Что? случилось великое счастье.
знаю, что такое любовь. Мой муж молод, красив, добр, честен, умен и обожает меня. Он крупный специалист. Мы живем в особняке на Арбате. Боже мой, я же могу купить себе все, что пожелаю. И, боже мой, я никогда не прикасалась к примусу. Это так гадко. А впрочем, если нужно готовить для любимого человека, я согласна и на примус. И все мне почему-то твердят, что я счастливая. Ну, поверьте мне, я не была счастлива ни одной минуты. Но я верю, что где-то на свете есть он, тот, для кого я предназначена. Я буду служить ему. Я отдам за него жизнь. Я пойду навстречу к нему. Дорогие мои москвичи, люди как люди. Вот только их испортил квартирный вопрос. И как же мне найти среди них того, моего единственного? Если я сегодня не встречу его, моя жизнь кончена. Я историк по образованию. Буквально 2 года тому назад работал в одном из московских музеев. Правда, ни родных, ни друзей в Москве у меня так и не появилось. Однажды выиграл 100 000 рублей. Представляете, облигацию в музее дали. Накупил целую кучу книг. Переехал близ Арбата. И там начал писать свой роман. Роман о Понтии Пилате. Неожиданно наступила весна. И вот тогда-то, весной, случилось нечто более восхитительное, чем получение 100 000 рублей. Она несла в руках отвратительные, тревожные, желтые цветы. Черт их знает, как их зовут. Но они почему-то первые появляются в Москве. Они отчетливо выделялись на ее весеннем пальто. Она несла желтые цветы. Нехороший цвет. Вам нравятся мои цветы? Нет. Вы вообще не любите цветов? Люблю, только не такие. А какие? Я розы люблю. Повинуясь этому желтому знаку, я побежал за ней. Она свернула с Тверской в переулок и тут обернулась. По Тверской шли тысячи людей. Но я вас уверяю, увидела она меня одного. И меня поразила не столько ее красота, сколько никем не виданное одиночество в глазах. И я мучился, потому что думал, что больше никогда ее не увижу. Наша встреча была случайной. Но в этом мире не бывает случайностей. Мы узнали друг друга по одиночеству, которое светилось в глазах у обоих. Любовь выскочила перед нами, как маньяк из переулка, и поразила нас мгновенно. Так поражает молния, так поражает финский нож. Нет, не так. Мы любили друг друга давным-давно, не зная и не видя. Да, любовь поразила нас обоих. Это я знал уже через час после того, как мы встретились. Как будто мы знаем друг друга всю жизнь. Нет, конечно же нет. Эта встреча не могла быть случайной. Мы как две половинки одного целого слились в безграничном счастье.
Мой роман о Понтии Пилате близился к концу. Я уже знаю, что последними словами романа будет: пятый прокуратор Иудеи, всадник Понтий Пилат. Мой милый мастер, я уверена, ты прославишься. И пусть я не могу надеть на тебя корону. Но чем же хуже шапочка мастера? И я уже жду, когда ты напишешь строки: пятый прокуратор Иудеи, всадник Понтий Пилат. Настало время покинуть приют. И выйти в жизнь. И я вышел, держа в руках роман. Новости! Новости! Читайте свежие Читайте новости. во первых строчках газет. Кто Читайте посмел свежие писать новости. о Боге? Это антисовет новости! Читайте свежие новости. Кто посмел писать о Боге? Среди советских писателей затесался идейный враг. Новости! И тут моя жизнь кончилась. После провала романа мастер сходит с ума. Я возненавидела этот роман! Он возлюблен. Он изменился. Похудел и побледнел. Перестал улыбаться. Зачем? Зачем я попросила его напечатать этот отрывок? Все будет хорошо. Я тебя вылечу. И мы его восстановим. Все обязательно будет хорошо. Ты меня только дождись, ладно? Прошу тебя, дождись. Как страшно. Темно. Везде темно. А там на дне копошатся спруты. Они обвивают меня своими щупальцами. Как холодно. А там Марго. Тепло, солнечно, сирень. Мой роман. А теперь я беден, болен, одинок, я безумен! Бедная Марго. Она, наверное, думает, что я умер. Да, там в ГБУ меня убили. Уничтожили мой роман. Я должен ей написать, все объяснить. Написать? Да разве можно написать женщине, имея такой адрес?
сослан. Ну тогда почему же ты не даешь знать о себе? Значит, ты был сослан и умер. Нет. Нет, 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 нет. Этого просто не может быть. Ты не мог умереть, а значит, ты разлюбил меня. Нет. Я в это просто не верю. Но тогда, даже если ты умер, тогда дай мне свободу дышать воздухом. Дай мне жить настоящей жизнью. Глупости. Все, что мне осталось от тебя, это пара листов твоих рукописей и несколько лепестков роз, которые ты мне дарил. Откуда же это, Маргарита Николаевна? Откуда это все? А я сейчас в гостиной закончу и вашей комнатой займусь. А потом я вам такое расскажу. Такое в очередях слышала. Вы не представляете. Сейчас расскажу. Вот, все. Вчера в театре фокусник такие фокусы показывал, что все ахнули. А еще раздавали по 2 флакона французских духов и чулки. Бесплатно, представляете? А когда сеанс закончился, все вышли на улицу и вдруг оказались голые. Как есть голые, представляете? А дамочки вот так по Тверской бежали. Никак иначе происки сатаны. Свят. Наташа, вы же уже взрослая девушка и ни к чему верить во все, что болтают в очередях. Но они же видели, говорят. Но я верю. Как не верить? Вот что, Наташа, у меня для вас тоже есть один фокус. Какой? Это мне? Спасибо! Спасибо. Только обещай мне не бегать в одних чулках по Тверской и не слушать больше сплетен. Конечно, Маргарита Николаевна. А я сейчас на кухню побегу. Пусть Лукерья обзавидуется. Совсем забыла. Спасибо. Жила-была на свете одна женщина. У нее не было детей. Да и счастья у нее вообще никакого не было. Она сперва долго плакала, а потом она стала злая. Наташа, что ты говорила о сатане в Москве? А кто мне поможет вернуть моего мастера? Черная ладья Б6.
нет шаха королю. Я сказал шах королю! Мессир, я в ужасе. На этой клетке нет королевы. Мошенники! Обманули! Где моя королева? Найти королеву! Так, кто пойдет искать королеву? Шаг вперед. Азазела! Да постойте же вы! Да пошлите вы бегемота, зачем я? Да- Стой! Маргарита! Постойте же вы! Определенно хорошая погода сегодня, Маргарита Николаевна. Вы кто? Меня послали к вам по делу, чтобы пригласить в гости к одному очень знатному иностранцу. Вы кто? Уличная сваха? Я ухожу. Дура! Мерзавец! Тьма, пришедшая со Средиземного моря, Откуда это у вас? накрыла ненавидимый прокуратором город. Отдайте. Исчезли висячие мосты, соединяющие храм со Это не страшной ваше! Антониевой башней. Да пропадите вы пропадом со своими обгорелыми тетрадями. Откуда это у вас? Рукописи, между прочим, не горят. Кто вы такой? Что вам от меня нужно? Ну хорошо, зовут меня Азазелла. Но ведь это вам ничего не говорит. Ведь так? Ну, вы знаете о нем, да? Скажите, он жив? Умоляю, скажите, он жив? Жив он или нет? Да, он жив! Боже мой! Боже! Пожалуйста, без восклицаний и скрикиваний. Да-да-да, конечно, извините. Просто он моя любовь. А вот тут он пропал. Помолчите, помолчите минутку. Ну так вот, к делу. Вы приглашены в гости к абсолютно безопасному иностранцу. Поверьте мне, ни одна живая душа не узнает об этом посещении. Уж за это я вам ручаюсь. Что за иностранец такой? И какой интерес мне идти к нему? А интерес-то очень большой. Вы можете воспользоваться Не случаем. продолжайте. Я правильно понимаю? Там я смогу узнать о нем? Да. Еду. Куда угодно еду. Ну чего же вы сидите? Трудный народ женщин, ну говорю же, пошлите бегемота. У меня кружится голова от этих непонятностей. Я уже полчаса вас вламываю. Ну так что, вы едете? Еду. Тогда потрудитесь поучить. А что это? Да прячьте же, вы видите, прохожие смотрят. Вы заметно постарели за последние полгода от несчастья. Я? Потрудитесь, раздевшись до нога, сегодня вечером намазать этим кремом лицо и тело. А также не отходите от телефона. В 10 часов вам позвонят и скажут все, что нужно. Вы можете не переживать, ведь вас доставят куда надо. Понятно? Понятно. Понятно. Что я сейчас по своей воле ввязываюсь в какую-то темную авантюру, за которую очень поплачусь. И если я погибну, пусть вам будет стыдно, потому что я погибаю из-за него, из-за любви.
встретить Воланда. Скажите, а не страдаете вы чем-нибудь? Быть может, у вас есть какая-нибудь печаль, отравляющая душу? Тоска? Нет, ничего такого нет, мессир. А теперь, когда я у вас, мне стало совсем хорошо. Я приглашаю вас стать королевой моего бала. Королева Марго. Боюсь, уже поздно. Королева Марго. Я выполню все, что вы пожелаете. Не устали? Королева Марго. Ни в коем случае, мессир. Довольно! Мы вас испытывали. Никогда и ничего не просите. Никогда и ничего. В особенности у тех, кто сильнее вас. И все же, просите у меня, ведь вам пришлось побывать на балу, увидеть мерзких мертвецов и при этом улыбаться им. Просите! Я хочу, чтобы вы сию же секунду мне вернули моего мастера. Женщина, о чем вы меня просите? Я хочу только тишины и покоя, наедине с моим мастером. Конечно, когда люди ограблены, как мы с тобой, они обращаются за помощью к потусторонней силе. Слышишь? Гроза шумит. Нам пора. Боги, как грустна вечерняя земля. Улетаем. Видишь, вон там твой вечный дом. Там цветут вишни. А по вечерам мы будем слушать музыку Шуберта и писать новые книги гусиным пером. Нет, я больше не хочу писать книги. Достаточно той, что истерзала мою душу. Книга о бродячем философе Иешуа и пятом прокураторе Иудеи, всаднике Понтии Пилате. Мой милый мастер, как же ты не понимаешь? Эта книга нужна людям. Ведь она хочет презирать трусов и уважать поступки тех, кто не жалеет своей жизни ради других. Ведь время проходит, а сказанное слово любви и добра остается. Летим! Там тебя никто не потревожит. А беречь твой сон